Да, да, да. <шев> Сишку дать, Дядя? Можно или нет? Нет, нет, нет. А, давай еще третий. СТП! Копик! Копик!

уже ж все, уже, уже ж про жеребино Так я символически чисто. А 3 на 3 еще не было Нет. На приват или на моно? Да. А как зачем? Что трогать? Символически. Ты же все равно тут собрал. Так это для ЗСУ ты докидай. Это вот туда взносы, а так хватит. А там отдельно все? Дима! Ну я постоянно перед каждым там буквально постом сбираем у Не-не-не, да? я не за это. Я вот сейчас ты куда вас. Ну, зараз часть піде там на фотографа, час там на, на момент І треть пойдеть на взноси. Ну, вот пойдет на на ну, ну, Лахнеко Ігнатів на світлий кошик. Готується Корнелюк-Здоровець. На темному кошику, ближчому до виходу. Готується бондаренко Корнієнко, далі Лукашенко-троцик. Дали Зубов-Черенко, дали Васянин-Голыц. А там кто выиграл? Там еще в районе. А, поймал. Судьи, рахунки мне, будь ласка, покажите после каждой игры. Там 7-1? Там за записал.

ну, И на... Скажи мне так фамилии по порядку все. Пушкин подожди, подожди.

Стаси очень хорошо, что мы слышим

Людей, штук, <говори> <говори> на темный кошек Бондаренко корниенко Машина у нас на другом кошеку будет играть. Бондаренко корниенко готовится Лукашенко тросик.

Давайте, чтобы честно, мне надо Раз. Так, хорошо, два. марафон думаешь, Раз, два. Короче, безуто этих хотим Раз, два, три. Нет, марафон раз, когда 5 на 5, мы От 1 до сейчас забираем.

Грать сейчас в первом крузі. Одного не дописали, ми сейчас прожили фильмо. Зараз на темний кошик після гри Бондаренко-Корніє грають Артемов Філько. Артемов Філько. Так, який рахунок? На те, ми пограли. Там рахунок же є? 1:0. Хто? Здорово. Той, хто ногу підвернув? Ні. Ну так і нормально що. Один. <риклад> так, прикинь, це ще три малих, які опоздали. Мінус 1. Це Корнілюк <риклад> получается, да? Так, Корнілюк програв. На світлий кошик Ляшенко-Струнін, готується Демченко-Рогачов. На темный кошек наступна гра. Э, Артемов Филько, Лукашенко Троцик. Такие же точно такое же. <плес> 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 Нет, сейчас. Сім... Артемо Філько зараз, друзі. Зараз. Да, я записав. Допишіть, будь ласка, там в протоколі. Наступний протокол, допишіть Артему Філько і вони зараз грають. А хто у нас? У вас зараз грає Ляшенко Струнін. Готується Демченко на світлому. Готується Демченко Рогачов. На темному зараз Артемов Филько, готується Лукашенко Троцик. A ideia daquilo que eu, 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 eu. Артина, тебя, тебе занорвал числа. Все, сейчас в отцовку буду команды ты Можешь мне числа продиктовать? А четыре ты, Серегу, Просто мне четыре, четыре числа, скажи мне.

Так, рахунок си на лешах я сейчас играю, да? Да. Дай бог сил. Насы на світлий кошик на центральний Демченко Рогачов. Там есть кого посудить, чи мне выйдет? Так, давай третью пока запишем. А? Делай, <плес> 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 Ну, посуди, посуди. Четыре. Так. Двенадцать Продолжение Три записал. Лукашенко Троцик готовится. Зуб Овчаренко. Потом Васянин Голец. Давай, давай. Сейчас, давай. Вот команда. 27. команда. Сёма. Не, не было. Не было. Не было. неплохая команда.

О! С кем? О, о, <связь> всегда а а с Обчаренко. О! сюда попадает хорошие. А дальше какие-то? Ну, мы. <связь> <связь> ну, ничего. Мы а, вдвоем. Ну тут спортшкольные пошли команды такие разбросанные. Да, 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 Команд, команда з вулиці, вже в групі Чернігівський баскетбол. Не в групі, а в, в Телеграмі. Зараз будемо проводити команд. додому. Одну, команди. Зараз я щось в 4 Давайте Васянин голець, будь ласка, на светлый кошек. Чешочения требует, читам. Ну там тогда кроме этих еще двигаются. Потом после этих еще двигай один один. Да. Так пусть перейдут туда. Пинам. Васянин волец, будь ласка, на светлый кошек.

Obrigado. Шановні друзі, якщо ви будете там збиратися в команди вже команда звуця, назву придумайте, будь ласка, кожна команда сіть. Кошек Зуб Овчаренко Троцик, посвисти, будь ласка Троцик посвисти цю гру Команду як назваем? Со мной? Я с этим зверем в команде Давай, честь тебя Так и называем Инвалид Да, инвалид Нормальное название

не, ну это я так предположил, типа, но я не знаю, что делать. Вот сейчас, вот сейчас придет наряд под руль, да? Вот, да, для ну, кошель. Машинку двоих завалит, ты что ж будешь? сейчас, нельзя, сейчас вы можете оскорбить чувства за одним названием. Сейчас такая жизнь, что где-то скажешь бабы дуры и все пиздец нахуй. Ты, блядь, урод последний. Я не разделяю это мнение. Это я так просто сказал к слову. Просто смотришь какие-то там 90-х, это ж пиздец. Ой. Добре, давай лівне. Ось написати. Ну що, зіграємо друге поле ще один на один день щодень?